Дождь ко мне в окно стучится, словно будет он меня. Я проснулся, мне не спится, стало грустно от дождя. Он по крышам барабанит, по карнизам, по стеклу, и как будто душу ранит и наводит мне тоску. Дробь его напоминает иногда мне стук колес. Разбудил и спать мешает. Кто ж тебя ко мне принес? Иногда он темп меняет, начинает затихать и как будто отдыхает, чтобы снова все начать. Перестань ты хулиганить, прекрати и дай поспать. Мне б чуть-чуть хоть покемарить, рано утром мне вставать.